Вот такая вот штука, такие вот тележечки с такими вот ручниками. Видите, имитация полной дороги и просмотр, как отрабатывает себя подвеска. Можно достаточно. Так, задний правый хотя бы нашли. Явно стук на амортизатор бьет. Бьет Амор. Да, вот этот стук как раз он меня напрягает. Вот. Да. Друзья, ну в общем из 3 стуков они выявили только 1. Ну а дальше придется разбирать подвеску, снимать рычаги переднюю и смотреть уже непосредственно сами шаровые сайлентблоки, поскольку в BMW такая сбитая подвеска, что определить